Пестроносая крачка. Отличительной особенностью пестроносой крачки является длинный заостренный клюв черного цвета с желтым кончиком. Верх головы птицы черный, с заметным хохлом. Верхняя сторона крыльев светло-серая, поясница и надхвостья белые. Низ тела белый, лапы черные, вид перелетный и кочующий, встречающийся широко, но отдельными участками. Гнездится по морским берегам, островам, песчаным косам, реже по рекам и озерам. Зимует вдоль морских побережий. Питается почти исключительно рыбой.